Молоденькая жирная утка хороша в любом виде, как ни приготовь. Самое главное – не испортить. Но я решил показать вам способ настолько сложный, что вряд ли кто-то решится его повторять. Так что этот сюжет предназначен скорее для расширения вашего кругозора и развлечения. Право дело, откуда кулинар-любитель возьмет сначала бадьян, потом перец хуадзе, а следом несколько бутончиков гвоздики, фенхель, да еще и корицу. Откуда взять вот эти 5 специй, которые в Китае называются усяньмань? Разве что поискать в интернете или специализированных магазинах пакетики с уже готовым порошком усяньмань. А как по мне, истолочь эти специи в ступке – великое удовольствие, наслаждение. А теперь надо отсеять только самый тонкий порошок. Так поступают самые хорошие повара, которые заботятся о своих будущих едоках. В по-настоящему хорошем ресторане едоки не должны просить у официантов зубочистки. Впрочем, в хороших ресторанах не пропадает ничего. Например, крупные части специй можно отправить в кастрюлю, где будет вариться особый бульон. А к тонко измолотым специям необходимо добавить ложку соли, натертый свежий имбирь, а еще хорошо знакомый и любимый всеми нами чеснок, пропущенный через чеснокодавилку. Но на этом послабления снабженцу закончились. Теперь необходимы 2 очень дефицитных соуса. Разве что поискать их в азиатских магазинах или в интернете. Соус хоэсин и китайский сливовый соус, перемешанные в пропорции 1 к 1. Теперь необходимо очень тщательно перемешать маринад. Пусть постоит минут 10-15, пусть вкусы и ароматы поженятся. Ведь нам в кастрюле необходимо сварить второй маринад. Можно сказать, особый, очень пахучий бульон. В бульон пойдут все те же самые специи: звездчатый анис, либо бадьян, перец хуадзе, фенхель и опять несколько палочек корицы. Нынче в кулинарно образованных кругах модно беседовать о вреде кассии и пользе настоящей корицы. А вы добавьте пару ложек соли в бульон. Да, бульон должен быть изрядно соленый. Мало того, что 2 столовые ложки соли на 2 литра воды, так стакан еще и очень крепкого, очень плотного, темного соевого соуса. Пусть содержимое кастрюли хорошо прокипит. Натягиваем на руку чистую белую перчатку. Готовимся к очень сложной операции по извлечению самого ценного продукта из утки. Это внутренний жир. Утки по-пекински он не пригодится, но с добавлением этого жира я приготовлю замечательный, очень ароматный плов. А уточке придаст аромат наш первый маринад, густой, которым утка вымазывается исключительно изнутри. Очень тщательно. Пусть изнутри просолится, пропитается этими волшебными запахами, этим великолепным соусом. Вы знаете, что такое хороший шеф-повар? Хороший шеф-повар на кухне, по сути дела, дирижер. Но бамбуковая спица, которую продают в качестве шампуров, понадобилась мне для того, чтобы скрепить утке брюшко, зашить его. Встречали прежде такой способ? Нет? Ну вот, пользуйтесь. Гораздо проще и быстрее, чем зашивать утку нитками. А еще понадобится трубочка или даже небольшой шланг и компрессор. Дело в том, что сейчас мы уподобимся плохим журналистам. Будем надувать утку, а точнее приподнимать утиную шкуру над мясом при помощи воздуха.
Ну да, я готовлю исключительно для своей семьи, поэтому надуваю прямо ртом. В очень дорогих китайских ресторанах используют вышеупомянутые компрессоры. Ну а в остальных, вы сами понимаете, надувают сначала через грудку, а потом через спинку, чтобы вся шкура приподнялась. Теперь шею утки необходимо перевязать, а саму утку подвесить на крюк прямо над кипящим бульоном. Вы знаете, самые сложные рецепты, как правило, состоят из очень простых операций, которые следует выполнять очень тщательно. Например, очень тщательно следует полить утку вот этим рассолом, этим ароматным бульоном, для того, чтобы шкура ее уже практически приготовилась. Но до полной готовности утки впереди еще очень долгих 3 дня. Сначала утиную шкуру необходимо просушить. Видите, я для этого приспособил вентилятор. Под вентилятором просыхает гораздо быстрее. Откуда появилась вторая утка? Ну я же знаю, насколько вкусной получится первая. Ну чего 2 раза возиться? Тем более, что порции сиропа из соевого соуса и сахара хватит на 2 утки. Пусть только 150 грамм сахара растает в стакане соевого соуса и сироп станет прозрачным. Тогда в него следует добавить 150 грамм меда. После добавления меда сироп можно больше не кипятить. Лак, особый лак для покрытия уток готов. Вот он какой. Бежит тонкой непрерывной струйкой. Достаточно густой. А как остынет, станет еще гуще. Я, дорогие друзья, не Рафаэль, но красить уток кистью очень люблю. Утки после покраски должны стать настолько прекрасными, чтобы итальянские повара восклицали: «О, Мадонна!». Но на самом деле солено-сладкий лак является отличным консервантом. Теперь утку можно подвесить в холодильник, чтобы ее мясо созрело, стало очень мягким. Минимальный срок 3 дня, но в профессиональных холодильниках можно выдержать ее и в течение 20 дней при плюсовой температуре. Посмотрите, что произошло внутри утки. Вынимаем палочку, и из нее вытекает сок. Отрезаем гуску, чтобы из утки вышел весь ароматный маринад. Он уже сделал свое дело. Утка, что снаружи, что изнутри, исключительно ароматная. Завершающие нотки аромата утке придадут сырые яблоневые ветви. Заодно и пропечется неподалеку от языков пламени, но до строго требуемой температуры внутри утки. Профессиональные китайские повара, которые только одну утку и готовят, знают точно, сколько ее необходимо держать в печи. А мне гораздо проще использовать электронику, современные коптильни. И температура внутри утки правильная, и утка получилась очень ароматная. Но это еще не все. Теперь в казане необходимо раскалить масло. Если китайские повара халтурят, они наскоро обжаривают утку в раскаленном масле и подают к столу. Но повара, которые заботятся о своих клиентах, как об императоре, обливают утку маслом. Обливают тщательно, пока шкура не приобретет хруст. При таком способе мясо внутри утки не перегреется и останется очень нежным, розовым. А шкура, вы посмотрите, все происходит на ваших глазах. Вы понимаете, какой становится эта шкура? Да, мы готовим блюдо, в котором шкура ценится гораздо выше мяса. Особо хороша шкура со спинки утки. Впрочем, это я тороплюсь. Вперед забегаю.
Теперь утку надо правильно разрезать. Надрезаем грудку, надрезаем крылышки и отгибаем их назад. Они придадут утке устойчивость. И начинаем нарезать грудку. На каждом ломтике должно быть понемногу мяса, понемногу жира и обязательно по кусочку хрустящей, очень вкусной и ароматной шкуры. Теперь отрезаем крылышки и срезаем шкуру со спины. Одной уткой могут полакомиться 8 человек. Нет, не наесться вдоволь, а именно полакомиться. Поэтому шкурку со спины нарезаем на 8 одинаковых кусочков. Из бедрышка непременно получатся такие ломтики, которые не будут содержать шкуру. Одно только мясо. Вот по кусочку мяса на кусочек шкуры со спины. Утка по-пекински подается с особыми блинчиками. Некоторые повара готовят их из рисовой муки, некоторые смешивают рисовую муку и пшеничную, а некоторые готовят из рисовой и пшеничной. Но хорошие повара после того, как испекут блинчики на сухой сковородке, непременно пропаривают их, потому что едоки должны ощущать, как хрустит шкура, а не успевший подсохнуть блинчик. Поэтому в наружный слой рулета сначала шкуру, потом кусочки мяса, а следом зеленые овощи, да хоть перышки лука и ломтики огурца. Слышите? Ни в коем случае не одно только мясо. Даже для самых любимых гостей непременно с овощами. И непременно содержимое рулетика полить теми самыми 2 соусами: хуайсин и китайский сливовый соус. Китайские гурманы смеются над теми, кто заворачивает очень толстые рулеты. Нет, рулетик должен быть таким, чтобы легко помещаться во рту. Откусываем все сразу. Наслаждаемся. Удивляемся. Восхищаемся. Воистину, утка по-пекински, приготовленная по императорскому рецепту, это то блюдо, которое стоило бы попробовать хотя бы один раз в жизни. Приятного аппетита!